Да, есть понятие дежавю очень крутое, я соглашусь. Как так? Откуда ваш мозг мог прокручивать это в голове? Как мозг может знать четкую картинку, которая будет с тобой? Воспоминания из будущего. Это как так? Вообще, откуда все это берется? Что такое сон? Вы никогда не замечали, что вы как бы. Но вот что-то случается, и это уже такое было в вашей жизни. Либо где-то вам снилось. Вот прям полная копия всего происходящего, которое у вас перед глазами. Это очень интересная тема. Очень интересно, ну как по мне. Видите, вот у всех было. Хотя даже кто-то не верит в мистику, но у вас это было. И не раз. А откуда такое может быть? Вы вообще не задумывались? Как так? Откуда ваш мозг мог прокручивать это в голове? Какую-то ситуацию, которая может случиться с вами через год, через месяц, через день, через 10 лет. Но у вас это всплывает в голове, где-то я это видел. Как вообще мозг наш, да, человеческий Который, кстати, по-моему Практически там, насколько там На 5, на 10 процентов он исследован Как он так вспоминает Именно в определенное время Ты это во сне видишь У меня к тебе встречный вопрос, друг Откуда это берется? Откуда твой разум может знать то, что с тобой случится через какой-то промежуток времени? Даже через час. Даже через пять минут. Вот откуда? Кто мне ответит на вопрос? Я повторюсь, я никого не пугаю, не запугиваю, на мозг никому не давлю. Я просто рассуждаю. Мне интересно ваше мнение. Да можете меня психом называть. Мне вообще без разницы, там кто это пишет в чате. Мне интересно мнение людей. Просто начните мыслить, начните рассуждать. Почему так происходит? Мозг генерирует. Как он генерирует? Как мозг может знать четкую картинку, которая будет с тобой? А? Вот, видите? Началась срач в чате, потому что кто-то пишет шестое чувство, кто-то пишет... Видите, вот? Нет ответа. Нет научного ответа, тот, который бы я в который поверил. Совпадение. Как тогда эти совпадения настолько четкие? Как эти совпадения могут быть Повторяться они цикличные совпадения. Как? Вот видите? Вот я многих из вас поставил в тупик. А вас ведь несколько тысяч человек в чате. Я сам себя в тупик поставил, я не знаю ответ на этот вопрос. Вот, вот сейчас интересно вы пишете. Воспоминания из будущего. Я эту фразу очень часто слышу. Воспоминания из будущего. Это как так? То есть ты вспоминаешь то, что было. Точнее, ты вспоминаешь то, что будет. Это как так? Какая-то матрица получается. Я вы знаете, вообще порой задумываюсь. Блин, ну я вам сейчас мозг засру, вообще конкретно. А, веселый психолог Алексей, Алексей как вам, вам теория? теория. Есть Давайте параллели. я сам буду зачитывать, прям донат. Как вам теория, есть параллели наших жизней, которые проживаем? И в некоторых местах границы слишком тонкие. Когда ты видел свет фонарика в листве, это кто-то выходил из леса. Я тебе скажу еще больше: а ты не думал, что это я же выходил из леса? Но только в зеркальном отражении и в параллельной своей жизни. Я тебе разовью твою же мысль. Интересно, да? Ты не, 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 не заметил, что силуэт даже похожий на мой. И фонарь, и все похоже. Но немного в блике. Ты, ты знаешь, можно сейчас насколько развить эту идею? Это сильно, согласен? Это сильно. А ты знал, что нас, что наш, что наш мозг не умеет придумывать лица, и все лица, которые тебя приходят на ум или снятся ты когда-либо видел? Я тебе больше хочу сказать. Я задумывался о том, вообще откуда все это берется. Что такое сон? Что такое сон? Вообще откуда? Откуда это? Как говорят ученые, это вспышка. Доли секунд. Доля секунды. Вспышка ее фиксируют специальные аппараты, подключают. Я, ну, смотрел и видео, книгу в свое время читал, когда, по-моему, только на службу поступал. Что такое вообще сон? Это прям вот, знаешь, вот так вот. Бах, а ты иногда думаешь, что он тебе всю ночь снится. На самом деле сон длится какую-то там, вот прям доли секунды, понимаете? Ну как говорят, опять же, я не могу это утверждать, это все теория. И за это время тебе снится очень много.